Тематическое мероприятие, посвященное очередной годовщине вывода советских войск из Афганистана, по традиции прошло в Слободейском историческом музее. Сотрудниками музея была организована выставка «Память стучит в ваше сердце». 16 февраля на экскурсии в музей побывали ученики 6 и 7 классов Слободейской молдавской школы номер 1. Директор музея Виктория Чебан рассказала ребятам о Республике Афганистан и ее жителях, о том интернациональном долге, который мужественно и с честью выполняли на далекой гористой земле Афганистана советские солдаты. Поименно были названы 8 жителей Слободейского района, не вернувшиеся к родному порогу с афганской войны. Их светлую память почтили минутой молчания. В ходе посещения музея и знакомства с экспонатами выставки ребята узнали много нового об афганской войне. Советские войска на территории Республики Афганистан находились 9 лет, 1 месяц и 19 дней с 1979 по 1989 годы. Воины-интернационалисты представляют собой пример смелости, верности присяге и патриотизма.